Здравствуйте, товарищи! Поздравляю вас с 78-й годовщиной победы в Великой Отечественной войне! Здравствуйте, это канал Максимадзе, и, собственно говоря, вы видели заголовок видео и уже знаете, что будет, о чем это видео. Но прежде чем я спою вам эту песню, ну, во-первых, я вас поздравляю с Днем Победы, а во-вторых, небольшая такая новость, не очень приятная, наверное, для вас. Короче говоря, с завтрашнего дня, с 10 мая, у меня начинается опять семестр в колледже. И он будет до 26 мая. То есть 3 недели. И в конце там экзамены, которые надо очень умудриться мне постараться сдать. Так что ролики под вопросом. Но я буду выпускать, короче, я их по мере возможности. Когда будет возможность, буду снимать. И моды пока до седа, конечно, я постараюсь снять в назначенный день. Если не получится ровно в середине месяца, то, ну, в ближайшее время постараюсь. Но это точно все будет. Ну ладно, короче, никаких игр сегодня не будет. Сегодня я спою вам песню про 9 мая, которую я сам сочинил. Текст полностью придумал я сам. Музыка это инструментальная версия, медийная, трека группы AC/DC Cover You In Oil с альбома Ballbreaker 1995 года. Короче говоря, просто я музыку свою писать не умею, так что пока что использую, так сказать, каверы у других. И песня Cover You In Oil больше всего подходит к тексту. Говорят, что музыка как-то не сильно соответствует этому событию, празднику. Но я даже не знаю, может быть, кто-то будет не согласен. Но, скорее всего, будут большая часть, может, даже наоборот, с этим согласиться, что она не сильно соответствует. Но, тем не менее, на мой взгляд, песня получилась как минимум лучше, чем песня про Алтай. Ну, впрочем, хватит говорить. Давайте я спою вам эту песню, собственно. Когда-то давным-давно шла война. Противник очень надеялся, что нам всем будет очень большая хана. Но вы до последнего были уверены, что наша страна смела, умна и сильна, как никогда. 4 страшных года пришлось вам пережить, на пальбу и разрушение смотреть. Все ворвались в бой, чтобы это остановить и врагов достойно победить. Бились вы сердцем своим, вы верили, что страну освободите. Бились вы вместе со всеми, чтоб появился этот день, день Великой Победы. Поздравляю вас с Днем Победы, с Днем Великой Победы. Поздравляю вас с Днем Победы. Сегодня день, когда мы все вспоминаем наших любимых дедов, прадедов, отцов и всех, кто был героем. Дорогие ветераны, дай Бог вам здоровья и еще долгих лет великой жизни. Мы все вас любим. На Красной площади идут солдаты, офицеры, едут танки. Парад Победы
Смотрю я его всегда в этот чудесный день. Бились вы сердцем своим, вы верили, что врага победите. Бились вы вместе со всеми, чтоб создать этот день. День Великой Победы. Поздравляю вас с Днем Победы. С Днем Великой Победы. Поздравляю вас с Днем Победы. Советский народ был в конфликте. Вы все держались вместе в страхе. Но благодаря вашим усилиям и сердцам, вы все для нас сделали этот день. День Великой Победы. Поздравляю вас с Днем Победы. С Днем Великой Победы. Поздравляю вас с Днем Победы. Поздравляю всех вас с Днем Победы. С Днем Великой для нас Победы. День Великой Победы. Поздравляю вас с Днем Победы. Ну, как-то так, ребята. Строго не судите, но, впрочем, мнение свое пишите в комментах. Понравилось — ставьте лайк, не понравилось — ставьте дизлайк. Хотя дизлайки никто эти не увидит, впрочем-то говоря. Ну и, впрочем-то говоря, можно еще подумать, что у меня... Я стал лысым, но на самом деле меня просто подстригли. Подстригли, и тут лысину немного оставили. Ну ладно, дорогие друзья, на этом все. Еще раз вас с Днем Победы. Не знаю, когда увидимся, но надеюсь, что скоро. Надеюсь, что я постараюсь среди этого семестра найти время, чтобы снять видео. Ну а так, с вас лайкос, подписывайтесь, с меня эпичный видос. Подписывайтесь на мой стримский канал, вступайте в ВКонтакте, и всем пока.